Каждый найденный артефакт или археологический объект может рассказать нам много интересного о прошлом и открыть новые грани истории нашего мира. Однако не все находки вызывают у нас восторг и любопытство. С вами канал Фактопс, и в этом выпуске я покажу вам пугающие находки археологов, которые испугали ученых. Погнали! Сферы из Клексдорпа. Это загадочные сферы неизвестного происхождения, которые были обнаружены в южной части Африки в 70-х годах прошлого века. Есть предположение, что эти объекты являются следами древней цивилизации. Первым человеком, который обнаружил одну из сфер, был работник шахты в Клексдорпе. И самое главное, возраст отложений составляет приблизительно 3 миллиарда лет. И да, не миллионов, а миллиардов. Многие исследователи проводят гипотезы, что сферы были созданы древней цивилизацией, которая исчезла много тысячелетий назад. Однако есть и другие предположения, что сферы были созданы природой, отложениями в древности, которые в дальнейшем округлились и закалились. Из-за своей загадочности сферы из Клексдорпа привлекли множество исследователей и ученых со всего мира. Их техническая сложность еще больше стимулирует людей к поиску истины о происхождении этих таинственных объектов. В настоящее время сферы находятся на хранении в музеях Южной Африки и вызывают крайний интерес у людей, увлеченных древностью и археологией. Кто знает, возможно, в лабораториях будущего мы сможем расшифровать историю этих объектов. Инопланетная маска. Несколько лет назад в Болгарии был обнаружен очень необычный артефакт. Глиняная маска, лицо на которой напоминает инопланетянина. Ее возраст оценивается в 6000 лет. Согласитесь, по сравнению с предыдущим артефактом, это ничто. Эта маска имеет причудливую форму, она не имеет рта и совмещает в себе человеческие и инопланетные черты. Представление гуманоида соответствует сегодняшним предположениям, которые приводятся в разных научно-фантастических фильмах. Несмотря на сходство с лицом пришельца, эта находка вряд ли может быть внеземной. Во-первых, это даже не маска, а скорее амулет или иное украшение, ведь размер артефакта слишком маленький для лица. Во-вторых, маска скорее всего изображает некое мифическое существо. Лицевая сторона представляет собой барельеф с изображением лица человека. С другой стороны, маска подавлена и обладает грубой формой. Верхние углы имеют выступы, которые скорее всего являются ушками, но акцент явно сделан на глазах. Они слишком большие и непропорциональные. Намек на ротовое отверстие имеется, но выражен слабо. Ученые не могут точно сказать, для каких целей использовалась маска 6 тысячелетий назад. Возможно, она просто висела на стене в качестве украшения или для отпугивания злых духов. А что по этому поводу думаете вы? Напишите в комментарии. Гробница Тутанхамона. Гробница Тутанхамона расположена в долине царей на западном берегу реки Нил в Египте и была обнаружена в 1922 году английским археологом Говардом Картером. Хотя гробница Тутанхамона была найдена в уже дважды разоренном состоянии, ее сокровища остались удивительно сохранившимися. Внутри гробницы были найдены золотые украшения и предметы, которые составили коллекцию предметов искусства Египта. Вещи, несущие надписи, были также ценными. Судя по надписям на всяком украшении и предметах Тутанхамона, а также самой гробнице. Открытие гробницы вызвало огромный интерес мировой общественности. Так до этого момента было очень мало информации о малоизвестном фараоне, правившем более 3000 лет назад. Наличие разнообразных украшений и драгоценностей внутри гробницы подтверждает идейную и культурную значимость Тутанхамона. Однако ряд научных и ненаучных теорий, связанных с проклятием царя-фараона, сделали открытие этой гробницы часто тревожным и мистическим, и легенда о проклятии была высказана уже после обнаружения гробницы. Якобы каждый из обнаруживших ее участников столкнулся с несчастьем. Истинность этой легенды не была доказана, но ее упоминание стало элементом красочной легенды. Гробница Тутанхамона стала настоящим революционным открытием. Она позволила ученым исследовать и получить больше информации об истории Египта, а также раскрыть многие загадки прошлого этой замечательной страны. Антенна на дне океана. В 1964 году во время фотографирования морского дна на глубине около 4 километров в Антарктике, к западу от мыса Горн, исследовательское судно ВМС США «Элтанин» запечатлела странный объект на морском дне в Антарктике. Фотография быстро разлетелась по всему миру.
Геометрически правильная структура объекта, найденного в необычном месте, позволила сторонникам НЛО заявить об обнаружении внеземного артефакта, очень похожего на нечто среднее между телевизионной и телеметрической антеннами. В то же время ученые, занимающиеся морской фауной, посчитали этот объект вполне обычный, хотя не часто встречающийся плотоядной губкой, впервые обнаруженный еще в 1880 году, примерно в том же районе. Одной из самых ранних публикаций с описанием этой губки и ее рисунками была книга «Три плавания» исследовательского геодезического парохода береговой охраны США Блейк. Точка зрения, что антенна Элтонина является морской губкой, доминирует среди ученых, но все-таки какой-то шанс, что эта внеземная антенна еще остается. Мумии крокодилов. Как вы могли догадаться из названия, Египет снова поразил всех своей мистической находкой. Ни для кого не секрет, что египтяне обожали мумифицировать живых существ, и не только людей, но и животных. Так вот, недавно археологи обнаружили 10 мумий крокодилов на раскопках Кубат-аль-Хава в окрестностях города Асуан в Египте. Возраст мумий оценивается в 2500 лет, что заметно отличается от остальных известных мумифицированных останков рептилий. Мало того, что эти мумии животных больше и лучше сохранились, чем обычно, они также были сделаны без использования смолы и бинтов, которые традиционно ассоциируются с древнеегипетской мумификацией. Хотя в музейных коллекциях по всему миру хранится несколько сотен мумифицированных крокодилов, и их редко тщательно исследуют. Эти животные, почитаемые за силу и ловкость, также ассоциировались со множеством богов и богинь, в том числе с Абеком, повелителем крокодилов, и олицетворением власти фараонов. Многие мумии крокодилов были сделаны в попытке завоевать благосклонность богов. Древние египтяне обычно делали это по одной и той же схеме. Они удаляли влагу из тела с помощью таких веществ, как едкий натр, и покрывали труп смолой и бинтами. Но вот что интересно. На недавно обнаруженных мумиях крокодилов не было почти никаких следов смолы и бинтов. Из-за этого крокодилы издалека выглядят почти как живые. Их толстая чешуйчатая кожа и острые зубы отлично сохранились. Как говорят ученые, крокодилы были высушены путем преднамеренной естественной мумификации. Это означает, что до этого тела могли закопать в сухой песок, после чего поместить в гробницу, не заматывая в льняную ткань. Загадочная рука. Этот артефакт был найден в Перу, когда местные жители и его друзья изучали туннели в южной пустыне в Перу возле своего дома. Она имеет только 3 длинных и тонких пальца. Как видите, она совсем не похожа на человеческую. Хотя легко назвать инопланетную руку обманом. Артефакт был представлен исследователю Брайану Фирстеру, который лично приехал в Перу. Он был доставлен господину Фирстеру и его команде, местным человеком, живущим в том месте, который никак не хочет продавать артефакт. Он просто хочет знать, что это такое. Ученые сделали рентген стороны руки, и он показал кое-что интересное. Оказывается, каждый из 3 пальцев имеет 6 костей, в то время как человеческая рука имеет только 3. Исследователи определили, что это явно не рука человека, хотя состоит она из костей и кожи. Они были не в состоянии определить, что там на самом деле такое. Также на ладони выявили несколько переломов. На одной из фаланг нашли кусок странного металла. Все это ввело археологов в замешательство. Но интересно вот что. Оказывается, несколько месяцев назад исследователям уже удалось найти на этой территории голову инопланетянина. Они предположили, что он и мог быть хозяином конечности. И помимо руки в пещере была найдена миниатюрная фигурка пришельца, которую сразу же отправили в лабораторию на анализ. Если хотите в режиме реального времени следить за последними новостями в мире археологии, космоса и многого другого, вам стоит подписаться на наш телеграм-канал. Но у нас пока все. Что из этого выпуска впечатлило вас больше всего? Расскажите в комментариях. И не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые видео.